раскаленной, гончарка грозной часовой. Стоит один во всей вселенной, природа жаждущих степей. Его в день гнева породила, и зелень мертвую ветвей, и корни ядом напоила, и от каплиц сквозь его кору, к полудню растопясь от зною, и застывает к вечеру густой прозрачную смолою. К нему и птица не летит, и тигр не идет, лишь вихрь черный на древо смерти набежит и мчится прочь уже тлетворный. И если туча оросит, блуждая лист его дремучий, с его ветвей уж ядовит, стекает дождь в песок горючий. На человека человек послал кончару властным взглядом, и тот послушно в путь потек, и к утру возвратился с ядом. Принес и ослабел и лег под сводом шалаша на лыке, и умер бедный раб у ног непобедимого владыки. А царь тем ядом напитал свои послушливые стрелы и с ними гибель разослал к соседям чуждые пределы.